Советская Латвия. Издавна звучат здесь песни народа. С песней я родился, с песней вырос, с песней век прожил, поется в старинной дайне. Не всегда латышская песня была свободной. Только советский строй дал ей простор и волю. Река Даугава, родная сестра Волги. Они родились рядом, на Валдае, на древней русской земле. С той стороны, откуда течет Даугава, пришли советские воины-освободители, и на ее берегах зазвучали свободные песни. В этих песнях славят новую счастливую жизнь, поют о сталинской дружбе народов, воспевают радость труда на широких колхозных полях. Земля Латвии услышала вольную, дружную песню первых колхозных бригад. Песня – верный спутник латышского народа в его труде и борьбе. 75 лет отделяют нас от первого праздника песни в Латвии. С тех пор он вошел в обычай. Но только в советское время этот праздник стал всенародным. В нынешнем году он приурочен к 8-летию Советской Латвии. К этому дню готовят праздничные наряды. Во всех уголках Латвии, почти в каждой семье разучивают песни. Тут и новые произведения советских композиторов, и старинные народные напевы, знакомые многим с детства. Кончился трудовой день. Собираются на спевку рабочие фабрик и заводов. На спевку идут крестьяне, колхозники, жители городов и селений. Свыше 80 тысяч певцов готовятся к всенародному празднику. Песни молодости, песни радости вольно расправили свои крылья над советской Латвией. По всей республике идут последние приготовления к празднику. 1400 таких хоров будут участвовать в певческих праздниках. Город Валмиера, Талси, Цесис. Во всех городах Латвии проходят уездные праздники песни. Они предшествует всенародному празднику в Риге. Каждый хор добивается почетного права показать свое мастерство в столице республики.
всех концов Латвии, с полей Курземе, с лесистых Видземских холмов, от голубых Латгальских озер, с равнин Земгалии, спешат в Ригу лучшие из лучших певцов народа. Рабочие, крестьяне, колхозники, учителя, врачи, агрономы, студенты, школьники, представители всех слоев трудового народа советской Латвии примут участие в торжестве. Вам, дорогие друзья! Рига гостеприимно встречает участников праздника. Добро пожаловать в столицу! Советская Латвия принимает гостей из Москвы и Ленинграда, Белоруссии и Эстонии, Армении и Узбекистана. Украинскую делегацию возглавляет лауреат Сталинской премии, композитор Веревка. Делегаты Грузии, заслуженный артист республики Кравишвили, лауреаты Сталинской премии, народный артист республики Антгуладзе и деятель искусств, композитор Мушвелидзе. Среди гостей – герой Советского Союза, лауреат Сталинской премии, писатель Вершигора. Заместитель председателя Совета министров Киргизской ССР, товарищ Каримов. Семь с половиной веков прошумели над Седой Ригой. Но никогда она не была так прекрасна, как в эти дни. Жители столицы, весь латышский народ с гордостью и радостью читал обращенные к нему в связи с праздником слова товарища Сталина «Мой привет трудящимся Латвии». Рига увидела шествие участников праздника. Здесь и ветераны певческих праздников. На их груди значки первых праздников песни. Здесь и юность советской Латвии, счастливая молодежь сталинской эпохи. Руководители Коммунистической партии большевиков Латвии и правительства республики, товарищи Кирхенштейн, Лебедев, Лацис, Калнберзин, генерал армии Баграмян.
20 тысяч лучших певцов латышского народа прошли по улицам столицы. Пятьдесят тысяч жителей Риги и других городов и селений Латвии собрались на площади Коммунаров. Праздник песни открылся торжественным митингом в честь 8-й годовщины установления в Латвии советской власти. На трибуне председатель Совета министров Латвийской ССР товарищ Лацис. Рабочие, крестьяне и интеллигенция советской Латвии черпает силы великой братской дружбе народов СССР. Движимые глубоким чувством советского патриотизма, они еще теснее сплотятся вокруг партии Ленина-Сталина и с честью выполнят грандиозную программу социалистического строительства в республике. Народный артист Союза СССР, лауреат сталинской премии Эдуард Смилгис огласил текст приветственного письма, с которым участники митинга обратились к великому вождю и учителю, лучшему другу латышского народа, товарищу Сталину. Советского композитора Петера Баристона «Нынче для песен великий день» слова Арвида Скалбе исполняет хор под управлением Теодора Калнаня. Thank you.
Хор под управлением заслуженного деятеля искусств Леонида Вигнера исполнит классическую хоровую песню «Замок света». Музыка Язепа Видала, слова Аусиклиса. Песня «Вей ветерок» в обработке Андрея Юрьяна, основоположника латышской народной музыки. Советской Латвии. Музыка Яна Озолиня, слова Яна Судрабкална. Исполняет хор под управлением автора, заслуженного деятеля искусств Яна Озолиня.
Латышский народный танец «Руцавьетис» исполняют танцевальные коллективы в сопровождении Государственного оркестра народных инструментов. Площадью звучит гимн Советской Латвии. Яркая демонстрация расцвета культуры латышского народа, преданного своей социалистической родине, сплоченного вокруг большевистской партии и советского правительства, и идущего под руководством великого Сталина вперед к полной победе коммунизма.